Всем привет на канале 50+. Сегодня наша тема – средства, укрепляющие легкие. Итак, у нас несколько составных частей. Главное, применяем жир. Самое главное, что нам нужно для того, чтобы легкие хорошо работали, это жир, желательно жир животного происхождения. Мы берем вечером горячее молоко. Кроме молока мы берем топленое масло. В данном случае лучше больше взять примерно, примерно пол-ложки топленого масла. Берем по вкусу мед. Думаю, что особенно много меда не надо, достаточно пол-ложечки меда. Ну и самое, собственно говоря, интересное, что есть в этом рецепте, это мы с вами берем еще, по-немецки называется чинаölь. Чинаölь — это значит китайское масло. Оно в принципе применяется снаружи. То есть у него масса очень хороших применений. У меня были проблемы бронхиальные такие, я кашлял сильно где-то достаточно, может быть, месяцев 10 назад. И мне пришло в голову, я попробовал вот этого масла, я добавил 2 капли, я добавляю сейчас одну капельку, капаю масло. Я добавил 2 капли, может быть даже больше, по-моему 2. То есть кашель был жуткий, он меня сотрясал как говорится, до печенок, до костей. Выпил вот такой вот напиток из этих ингредиентов, и кашель прошел. После этого у меня вообще кашля не было, то есть вообще никакого. Прошло какое-то время. У меня опять появлялся кашель, значит, я об этом 2 слова скажу. И опять, единственное, к чему я пришел, что не надо много, достаточно где-то 1 капли, максимально 2 капли, больше не надо, лучше 1 капельку. И вот эта сумма этих ингредиентов очень хорошо работает, Откуда у меня, например, кашель? Я простудился давно, очень давно в машине. У меня была новая машина с климатизатором воздуха. И я не понимал, в жаркую погоду я ездил с холодным воздухом, я заработал себе колоссальный бронхит. У меня никогда такого не было. Я еще не мог понять сразу, от чего это. Вот прошло уже очень много времени, и иногда тоже забываешь. Это в этот период, когда у нас все говорят о коронавирусе, о легком, важно, то есть почти все автомобилисты, у большинства на машинах тоже есть такие климатизаторы воздуха, обязательно следите. Или ездите, выключайте климатизатор, в принципе можно без него, в общем, как раньше когда-то ездили, когда жарко, приоткрывали окна или открывали окна. Или просто обычный вентилятор, если холодно. Или же как-то очень ставить надо его, соответственно, чтобы это было не холодно, а куда-то в ноги. Но это очень такой важный момент, потому что вирус вот этот, легочный, корона, он очень хорошо себя чувствует вообще в климатизаторе, особенно в самолетах. В самолетах прекрасно, то есть его прекрасно перевозят, и он пребывает достаточно долго, но и в автомобилях. Поэтому, если вы не умеете климатизатор воздуха очистить, а как его большинство очистит,
то лучше, я не знаю, поменьше им пользоваться. Но это так, к слову. А так желаю, чтобы этот напиток вам действительно помог. Это профилактика, шикарная профилактика. Можно, конечно, просто обычное масло туда класть в молоко. Главное, чтобы это был жир, и чтобы это был жир действительно животного происхождения. Это очень и очень укрепит наши легкие. Кому видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. До следующего. Пока.